Ну что, ребятки, всем добра. Зашили УСБ 15. Обрешетка получается 4 их. Раз, два, три, 4. 15. Мы сразу накидали, теперь прокрутим. Осталось пару саморезов у меня. Сейчас ПР закончится. Так вроде ходить нормально. Ходим, вроде держится крепко. Вроде держишься. Ну, страховка по-любому. Такая страховка с каплей. Баха, всем добра.